Если тебе тоже не хватает твоей зарплаты, если даже ты, может, работаешь на нескольких работах, а зарплаты все равно не хватает, это сплошь и рядом. Значит, тебе нужно просто поменять подход. Возможно, тебе именно сейчас стоит научиться зарабатывать в интернете, освоить эту новую профессию, изучить все ее тонкости и получать доход себе на карту, затрачивая при этом минимум времени в своей жизни. Это все реально, это все работает. От тебя нужно только твое желание, телефон с подключенным интернетом, ну и возраст, чтобы тебе было больше 18 лет. Пиши мне в Телеграм по ссылочке в шапке профиля, и я тебе расскажу все, что знаю сама, и научу зарабатывать.